Розповісти про свій а, проєкт, мотива соціальний оператор новин під назвою Ну, це, в принципі, Передо мною вже були а, доповідачі, які а, доповідали російською мовою, тому я думаю, аудиторія не буде проти, якщо я перейду на російську мову. А, ну, Так як у нас конференція не тільки научна, але й практична, я посвідчую доклад. программы под операционную систему iOS а, для пассинга RSS новостей. Ну, сначала общие вещи, это очень кратко. RSS агрегатор это клиентская программа, то есть, грубо говоря, та, которая находится у вас на iPad на, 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 и позволяет а, осуществлять пассинг RSS новостей в формате, а, собственно, XML, если говорить грубо. А, по сути, каждый сайт имеет такую новостную рассылку, и, возможно, вы даже сталкивались с некоторыми хардкварными или с веб сервисами которые позволяют это делать. Также существует очень много программ непосредственно под мобильные платформы, в том числе iOS, Android, которые также выполняют эту функцию. Но когда я готовил свой Специально постарался исследовать аудиторию, посмотрел топы Store и Google Play и подметил собственно, ряд э, особенностей, которые я и реализовал в своем продукте. Ну, среди э, этих особенностей в основном программы платные, ну, то есть их делают заграничные производители и выставляют. Также была существенная проблема отсутствия всеразличного интерфейса, что также ну, является некой проблемой, как ни странно, на в нашу эпоху глобализации, а также довольно требовательность к ресурсам платформы. Ну, то есть, если мы берем iPhone 4 с процессором RM5, то не факт, что даже все там, топовые какие-то проектики его подтянут. Собственно, моя программа была сделана на iPhone, iOS, вернее, пятой версии и шестой. Самый частый вопрос, который мне задают, но ну, так как я успел как бы, представить проект на некоторых там, конференциях, конкурсах и так далее, почему ты его не запустишь в Store? Собственно, на этот вопрос у меня даже есть два ответа. Ну, то есть, когда я его делал, актуальна была версия 6.1. И, в общем-то, там все работало, плюс я делал как бы, такие первые шаги в, собственно, арте, дизайне интерфейса и постарался сделать, как бы, помимо программистской работы, еще какую-то дизайнерскую работу. И когда Джонни Айк выпустил уже седьмую версию с голосовым интерфейсом, я запустил, протестировал эту штучку и заснулся, потому что, ну, как бы, интерфейс полностью потерялся. Ну, то есть экономически неудобно было переделывать на iOS 7, на iOS 8, было проще намного сделать отдельный продукт, но но э, сам каркас программы, сам э, алгоритм послужил основой для некоторых коммерческих проектов, э, в том числе для такого, который есть в App Store, но, как бы является коммерческим, это не относится к этому. Хорошо, давайте дальше. Э, ну, тут пара слов о проекте, э, об этом я уже рассказал следующий слайд, пожалуйста. Значит, преимущество конкретно моей программы – это универсальность, то есть поддержка как айфоновского, так и айпэдовского интерфейса, простота использования, то есть Apple очень щепетильно относится к проектированию интерфейсов, чтобы было по гайдлайнам, если там кнопочка находится не в том месте или выполняет не ту функцию, которая понятно пользователю в течение первых 10 секунд, то все это плохо происходит бюджет. Также то, что я говорил в начале, это низкие системные требования, что позволяет запускать программу не на самых топовых айфонах, которые ну, распространены в странах третьего мира. Там, и второго. Поддержка и айфона, и iPad, и также сохранение пользовательских данных, которые я осуществлял с помощью фреймворка Курсдата. Uh, и еще такой очень важный момент ставилась цель изначально создать социальные партии, ну и что и вышло. То есть в, в, эпоху социальных, собственно, и вышел проект, который был социальным и полезным. Об этом мы поговорим немножко позже. Ну и предлагаю перейти к демонстрации собственного продукта. Но я все, что точить сюда да, как бы apple компьютер, просто, подключать его сюда, будет неудобно. Точно так же, как и демонстрировать его на маленьком экране. Соответственно, ограничимся э, слайдами, скриншотами еще со старой версии, на которых я немножко расскажу о программе. Mm -hmm. Так. Соответственно, одним из плюсов было... Интеграция с социальными сетями, которая осуществлялась с помощью фреймворков. Это был Social Framework и как бы еще отдельный впоследствии вышел Twitter Framework э, на замену social framework. Э, для Google Plus на момент разработки, точно так же, как и ВКонтакте, у Apple нативных э, инструментах разработки не существовало своих фреймворков, поэтому при, пришлось завязать. Вконтакте API и Google+, API, что было реализовано на уровне веб-запроса. Ну, по запросу отправлялись те материалы, которые пользователь хотел расширить. Но это тоже был очень интересный опыт. И в то же время веб Вк оказался тоже отличительной чертой, потому что очень много зарубежных продуктов, они не поддерживают как бы, эту нашу, как я социальную сеть. Давайте дальше. А, вот, собственно, пару слов о пользовательском интерфейсе, ну, я попытался кастомизировать э, максимально большее количество э, элементов, но в то же время не жертвуя какой-то понятности и так далее. Ну, собственно, э, вот э, представлен iPhone интерфейс еще на 4-дюймовый экран и iPad интерфейс. Ну, давайте дальше. Э, собственно, главный экран. И когда пользователь только запускает э, программу, ну, теперь не буду рассматривать iPad, потому что у него очень много времени. Вот у нас главная э, страничка. Пока пользователь не добавил RSSN, э, ему, соответственно, показывается, что все пусто, но чувак добавил э, пару лет, и длинул на вот эту вот вкладку, где э, он может в поле кода ввести адрес, который будет провалидирован. Собственно, для этого использовался алгоритм э, валидации, ну, собственно, э, маска, чтобы пользователь не ввел что-то непонятное, и не добавил, ну, непонятно, что на эту страничку. То есть, если по сути регулярное выражение э, отвечало, вернее, регулярному выражению, то добавлялась запись, и соответственно, если нет, э, отвечал возить соответствующее сообщение. Также были созданы так, для красоты сайт приложения, а также его странички в социальных сетях. Ну, не знаю, по-моему, он до сих пор живо Давайте дальше. Собственно, данные в основных окнах, как в вкладке «Избранные», так и в вкладке «Основные» были подвержены возможности редактирования. То есть, пользователь, если он накопил какие-то там вкладки, уже старые, он мог их поудалять. Собственно, как и по перемещать, например, из одной секции, там, которую он очень часто вязает, из одной в другую, например, если им, ему надо этим Ресурсов. перекроется. Ну, давайте дальше. Э, да. Э, ну, вот то, о чем я, собственно, говорил, это новая лента. Если мы ее правильно видеть, то э, добавлялось выпадающее меню, которое мы могли выбрать какой либо добавить то ли выбранное, то ли общее. А если неправильно, то э, выводилось э, соответствующее информационное сообщение. Давайте дальше. Так. Э, да. И, собственно, переходим к одной из основных функций задачи, это новостей. Как только мы выбрали на предыдущем экране наш ресурс, грубо говоря, в мы попадали на страничку, на которой были доступны самые последние новости, ну, грубо говоря, те, которые системный администратор сайта подгрузился нам выбор. Мы смогли выбрать любую новость и перейти на экран просмотра новости, где оказывались ее атрибуты. Собственно, если было какое-то изображение менять, то тоже оно могло бы Короткий текст самой новости. Все эти вещи мы могли расшарить, то есть поделиться ими в социальных сетях, а также отправить их на почту другому пользователю, чтобы он ознакомился с новостью. Это был ну, опять-таки Facebook, Twitter, ВКонтакте и Google. Давайте дальше. Собственно, вот это и показано, отправляется, привычно, привычное всем apple пользователям окно отправки электронной почты. социальными фреймами. Ну, все реализовано с помощью нативных функций. Это твитбук, в котором мы ну, должны залогиниться, авторизироваться и отправить все. Это показано. Ну и твиттер, я думаю, вот что после что-то твиттер с iPhone сталкивался, вот, с таким, похожим на кошечка. окей. Так, собственно, вот уже идет то, с чем, для чего не смог найти нативного функционала и это было реализовано э, с помощью, э, собственно, функции VK API и, соответственно, Google Plus API, ну тут тоже мы видим шарик новостей в Google Plus и в, э, ну, тут для начала надо пройти авторизацию, но ну, процедура... Окей, делайте, да? Пожалуйста. Так, ну, пару слов об iPad интерфейсе. Первый раз я сделал универсальный интерфейс для iPhone и для iPad. Но посоветовавших с экспертами на одном из мероприятий соответствующих узнал, что для iPad такие штуки не копируются, но в том числе как бы сам для iPad является не очень хорошим тоном. И, соответственно, было принято решение о э, замене следующей версии э, контроллера вкладок на, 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 на стартовый экран, мы могли просто выбирать э, тот раздел, который нам нужен. А еще есть как бы отличительная фишка iPad, которая доступна именно только на планшетной версии. Это поповеры, в мы можем, не приходя на отдельный экран, посмотреть, в общем-то, быстро новости, ну, то есть, прыгать новости. Окей, давайте дальше. Так, локализация. Но опять-таки это является очень большой головной болью. Не все локализации предусматриваются даже в крутых приложениях, там из разных категорий, и некоторые ну, пользователи страдают. По статистике около 70% потенциальной аудитории приложения не получают продукт, на который он был ориентирован, потому что для них просто не существует и подходящей локализации. Ну, грубо говоря, программа не переведена на тот язык, на котором они понимают. Так, соответственно, было предусмотрено три локализации: английская, украинская и русская. Ну и впоследствии ничего не мешает добавить большее количество локализаций. но это было в качестве примера. Так, ну вот, например, мы видим здесь английские буквы, значит, тут у нас английская локализация. Окей, можно дальше идти. Так, ну и в будущем, вот как я и сказал, это добавление локализации, портирование на другие платформы, так как законка действительно формат он еще какое-то время точно не утратит актуальность даже с учетом того что этим занимаются ну, как бы ведущие компании google там очень много разных и также расширение функционала в том числе добавление новых социальных сетей новых интеграций можно как-то как-то трейдинг привязать ну то есть много идей но самое главное это опять-таки то что программа Послушаем даже целое отделение ее алгоритмов и подспорим для новых проектов, ну так как это, в принципе, один из моих проектов только. Ну, такой просто довольно интересный. Так, хорошо. Ну, в общем-то, и так вот как раз подошел наш регламент. Спасибо всем, я готов попробовать.